Ну ладно, хоть так сейчас. Да лучше себе, это можно и в YouTube там понабирать, и парапланы летают. И на фоне моря себе снимаешь. Просто. Дух захватывает. Блин, как классно. Да, привет, Андрей. Ну, как бы в воздухе говори. Ага. Да. Сегодня вечером я поздно вернусь. Блин, на работе. Ты это нитку натягивал или не натягивал? Или что-то объяснил? Понятно. Ладно, буду ехать, блин, не забудь бы. Я, короче, постараюсь доехать. Это шикарно, просто. Опять он вырубился. У него батарейка села. Не, записывай. Не, она просто экран выключается и все. Че? Понятно, а что там случилось? Ясно, ладно, хорошо, давай. Они сели, собственно, да? Этот момент вообще огонь просто. Когда ты зависаешь? Невесомость. Да. Здорово, вообще круто. Привет!
словами не передать. Вам можно, да? Обоссаться можно, короче, от счастья. Так, вот так, наверное. Все, он выключил, да. Верхи и боковую. И тема работает туда.